Привет, ребята! Сегодня будем проходить игру Метель. Вот такой вот докторский одежду будем получать на маньяка. Сейчас Юджина будем играть. В связи со сложившимися обстоятельствами. Давай быстрее. Вот, посмотрите. Под брусочком нету ничего здесь. Нету. Здесь есть. Давайте проходить. Почему реально? Какого черта ты лаешь? Это что за помехи такие игре? Сделаю вид, что ничего не произошло. Сейчас от шумной двери. Шумный какой он. Звонок, как в школе. Когда там будет перемена, тогда вот такой вот зың-зың-зың будет. Звук громкий. Что за помехи такие, как большие? Давай быстрее уходи. Посмотрите, помехи, видите? Черные помехи. А вот все нормально. Вот, вот, шкафчики есть, помехи какие-то. Что за помехи? Я не знаю, что за помехи. Шкафчик, ты что? Давайте открывать. А, какого черта ты лаешь? Я не буду сегодня рисковать. Сегодня покажу правильное прохождение. Вы знаете, откуда я знаю игру? Я из канала Топси его учился. Большое спасибо Топси, чтобы он мне показал, всем показает, как пройти игру Метель, еще и другие игры. Я его подписчик, как говорят. Давай быстрее. Я Топси обожаю. Так, Я его погоди-ка. Вот так я учился, как открыть докторскую одежду для маньяка. Вроде все на месте. Я сейчас начинающий блогер, не умею монтажировать. Извините, если непонятно, что говорю. Я узбек просто. Давай быстрее уходи. Давайте. Сейчас не будет шумно. Вот все. Ух ты! Где ты оставил? Отличное место, чтобы спрятаться. Будем сегодня спрятаться от маньяка. Благодаря Топси я знаю эту игру. Не было Топси, я не знал эту игру просто. Я просто смотрел эту игру. Я думал, где-то 7 лет. Я думал, это какая-то бесполезная игра для детских, для взрослых. Еще и напугательный. Но нет, это как головоломка. Знаете, кубик Рубика, как как говорится, собирать. Да, знаете? Вот такие. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает. И все по всему двору. А теперь он добрался им до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассету по полке повыше, чтобы этот недоносок, извините, недостанок не нашел их. Я узбек и немножко знаю учиться русский. Вот. Я немножко знаю только русский. Как немножко? Я узбек. Я где-то 20-30% могу читать. Я узбек же. Только 30% я могу это делать. Могу 30% русский знаю. Все 70% это моя узбекская жизнь. Если хотите, 30 подписчиков будет у меня на канале. Я делаю свой второй канал. Будет на узбекском языке. Хотели бы? Да? Ну все. 30 подписчиков, новый канал. Все? Да.
Давайте проходить. Закрываем дверь. Чё? Пароль? Это 480 было. Как? Сейчас попробуем. 480. Нету, это было неправильно. Сейчас посмотрим. Ребята, так. Быстрее идем, быстро. Какой медленный наш человек. 330 было. 430. Ну, давайте быстрее. Если хотите, это кролика, кроличья маску будет. Еще один маска секретная есть по кролику. Это вам покажу, когда будет под этим видео. Ну, где-то 50 или 100 просмотров. Я еще люблю очень много игр по Hello Neighbor, как еще и куча разных игр, да. Я таких люблю игр. Если хотите, еще видео будет по Hello Neighbor. Я все знаю по игре. Все. Любую игру могу проходить. Испугался. Если хотите, да. Если не хотите, нет. Все. Конкретно говорите. Если хотите, напишите в комментариях. Если не хотите, не напишите в комментариях. Оставим вам эту вещь. Давай, не успею, да? Только применить могу. Не могу открыть только. Если открою, он заметит и будет избивать. Давай, быстрее. Вот эту шумную дверь не проходил. Давай быстрее, ну тогда. Это что за шум такой? Так, погоди-ка. Давай быстрее. Что-то здесь не так. Ну все так. Если не Вроде хочешь, все на месте. вот эту кроличью смазку, хотите прохождение им первой головы, Алан, еще и добывать эту маску, да? Если хотите, 50 лайков под этим, или 100, или 50 просмотров, хотите? Пишите в комментариях. Нам нужно будет сейчас метла. Метлу забираем. Еще и будем открывать эту дверь. Извините. Сейчас будем закрывать. Давайте. Еще метлу надо свое место обратно положить. Вот так. И давайте быстрее. Если вы думаете, маньяк заметить эту полку, не заметит, только верхний вот заметит, может заметить. Только верхний, а нижний не может заметить. Давай быстрее. Ух, какой лучший маньяк. Давай быстрее. Давай. Вроде все на месте, давай быстрее. Зачем? Так медленно ходить. Все. Он где-то кассету, полку вверх поставил, да? Сейчас я знаю, где лежит. Сейчас забирать буду его. Собака чуть не откусил мою ногу. Я бы заорал, если он бы откусил в реальной жизни. Да, реально заорал. Давайте включать свет. Будем слышать. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки и заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать,
поддержать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Он говорит про игру Метель, да. Вот мы же играем за жертвы, еще и помогаем. Я узнал про Метель, я узнал по Топси канале. Да. Всю эту игру я узнал по канале Топси. Ну, большое спасибо. Ну, сейчас вот здесь будет кирпич бракованный, можно забирать. Путь к спасению лежит в метре от будущего. Он говорит, сейчас посмотрим. Он говорит метре от будущего, как здесь есть олень из будущего. Сейчас посмотрим. Вот олень из будущего. Олень из будущего, посмотрите. Вот здесь метр так. Как метр, 50 или 60 сантиметров как. Вот отвертка. Здесь сейчас будем переключать. Вот на зеленый. Для нам нужен будет это. Только все. Сейчас нам нужен топор, да. Топор я забыл. Нужен будет... Оп! Вот такой вот шум, понял? Мы будем здесь тусить. Та-та-та-та. Давай, быстрее. Сейчас мы будем... Сейчас покажу, как выглядит это докторские шмотки, как одежда. Давай, быстрее проходи. Давай, можешь быстрее. Давай. Ох, где ты пошел? Ты будешь 1 час будет проходить. Где ты пошел? Давай. Ох ты, как ты. Немножко погромче сделай. Что-то здесь не так. Ворона там. Нет, быстрее, уходи. Вот, посмотрите, как идет этот маньяк. Давай, быстрее, уходи. Уходи, ё-моё. Итак, сейчас будем посмотреть маску. Как маску? Вот одежда, видите? Там синий и белый. Сегодня проходим, спасая одного человека. Какого человека? Белла. Какой-то Белла. Все, здесь ключик от этой. Что нужен будет здесь? Вот здесь. Где-то смазка будет. Вот металлическая рукоятка. Сейчас. Беллу я узнал в канале все Топси. Всегда Топси я смотрю. Новые видосы про Метель, еще какие-то игры. Сейчас. Я все узнал благодаря этому Топси. Мистер Мид. Любую игру я еще Аскрем буду. Все игры буду я. Все игры. Все буду проходить. Если хотите вы. Если не хотите, не буду так же. Пожалуйста, подпишись на мой канал. Я начинающий блогер. Я не могу так говорить. У меня все в шимах. Надо будет еще и телефон обновить. Посмотрите, какой же здесь шим такой. Шим, говорю. Такой какой-то лаги идет. Давайте забираем смазку. Там будет веревка. Сейчас будем. Давайте. Так. Сейчас. Открываем здесь веревка. Сейчас призываем маньяка любым способом. Вот такого черта, понял? Давай быстрее. Не надо еще закрыть эту. Надо спрятаться. Давай-ка. Вот здесь будем спрятаться. Сейчас он будет подсказывать. Как называется? Извините. Подсказать, что делать нам.
Давай, а ну заткни. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты как? Решил поиграть в прятки? Решил поиграть в прятки. Сейчас давай он сказал. Давай. Быстрее, он хотел сказать. Давай, закрывайся. Давай, давай. А, стоять! Давай, вперед. Давай, пускай ножи. Если не буду открывать, что ты будешь делать-то? Да? Что будешь тут? Ничего. Все, давай, быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее, опускай нас. Медленнее. Вот сюда зеленая дверь. Сейчас он будет нам подсказать, как пройти. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Давай, быстрее, быстрее. Скорее, бежи. Бежим скорее! Забираем эту. Где ты, черт возьми, он будет сказать, да? Специальный ключ. Рычаг. Ты чё будешь? Белла. Какой ты маленький. Какой ты большой. Давай, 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 давай. Можешь быстрее. Лифт. Давай, будем сейчас опоздать. Давай, давай, ты должен нам быстрее. Давай, давай, проходи. Давай быстрее. Белла, можешь? Немножко. Я Белла, посмотрите. У меня есть ноги, руки, голова. Ах! Чё, ты сейчас забрался в комнату? Давай, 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 быстрее, можешь, быстрее, лифт. Чё? Привет, Белла. Давай, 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 давай. Какой ты? Белла, ты странный. Какой-то юбки и майки в зиме. Зачем нужно? Да? Зачем нужно? Давай. Вот 17 минут прошло. Вот сейчас инвентарь. Выбрать. За Алана будем играть. Сейчас будем проходить. Заперто. Это что за такие шим такой? Это что за лайки такие белые? Ну, сейчас будем производить маньяка. Это что такое белое все? Это что за лаги? Видео снимаю. Свой на Redmi Note 11. Ну такие лаги. Та-та-та. Эй, ты чё белый все? Извините, ребята. Я там шумел, понял? Сейчас посмотрим на маску. Давай быстрее, можешь? Еще раз. Нужно поскорее вернуться в клетку. Еще раз. Шумить надо, шумить. Как можно шуметь? Давай, быстрее. Открывай дверь. Вот он. Посмотрите, какой доктор у нас. Видели? На этом все, ребята. Поставите подписку, еще и поставьте лайк. На этом все. Всем пока.